Військове телебачення України підготувало матеріал про будні бійців на передовій. Чим живуть наші хлопці на фронті? За як за одну хвилину підготуватись до зустрічі з ворогом? Пропонуємо подивитися і відчути війну, хоча б через телевізор. Вона його прямо за там тихо маленький. Незважаючи на близькість до фронту, хлопці-армійці тут, на позиціях у селищі Піски, намагаються жити повноцінним життям. Вони облаштували побут та навіть свій власний тренажерний зал. Максим, служачий ЗСУ, де та учитель позивна. Сделали здесь зал, притянули пацаны откуда кто шумок всевозможные тренажеры и сделали общий зал, чтобы развиваться, поддерживать себя в хорошей форме. Даже находясь здесь, при мне есть бронежилет, который я одену за меньше чем минуту, возьму автомат и буду полностью готов вести огонь. То есть это абсолютно никак не мешает. Единственное, что при минометах, серьезных обстрелах желательно отсюда уйти, как минимум в окопы и там уже ближе к своим. Ну а так в принципе чуть ли нет, можно себя поддерживать в любом месте. Было бы желание, если есть желание, можно где угодно поддерживаться Проте тиша, что ныне панует тут, дуже відносна. Кожного вечера до хлопцев завидують ворожі дергашні группы. Это когда было? За... Прошлого. Вот церковь видно То, от нас. Битвиза, битвиза. Ну, здесь проверили. Вот mm -hmm. ну, они пока пробивают. Там шум ветра стоит. Вот. Сейчас на наушники переведен по Это они все для отчетности снимают. Вот тот, кто снимал. Видите, чисто русское лицо такое. Ну, их они бригады зашли, три человека. Это вы, получается, эту запись забрали у ну, них забрали с телефона? Забрали у них с телефона, да. Уже сликвидированных. Совершенно верно двухсот. Однозначно Вот два еще стоит. Но эти уже более славянской наружности.